нашу прекрасную землю. И если вы помните себя в детстве, то, я думаю, нет ни одного ребенка, который бы не хотел куда-нибудь поехать с родителями, особенно если это было море. То есть волшебное слово «море», оно, конечно, всегда влекло нас, завораживало с детства. Но потом, в силу того, как мы с вами проживали непростую жизнь, да, люди заводили семьи, дети, нужно было хотя бы заработать на то, чтобы прокормить эту семью. Наши мечты все дальше отдаляются от нас, да, и потом мы просто перестаем мечтать, как будто это вообще было не про нас, не для нас, и никогда не осуществится. И вдруг вам присылают ссылку реферальную, ну, не обязательно реферальную, просто ссылку, например, на посещение вот такого вебинара и говорят: ты хочешь поехать в путешествие? Конечно, у вас сейчас происходит такое раздвоение личности. С одной стороны, да, вы действительно хотели когда-то поехать в путешествие, с другой стороны, вы понимаете, что это для вас абсолютно нереально. Вот эти вот мысли, да, о том, что для вас это нереально, это те мысли, которые вас убьют, ну, как бы раз и навсегда. Давайте мы представим и допустим, ну, пусть, я не знаю, 5%, 10%, что а вдруг это возможно, а вдруг это реально, а вдруг это абсолютно для вас. И, наверное, мне тоже было бы представить сложно, что это для меня в 2016 году, когда у нашей семьи были большие долги, и много кредитов, и представить о том, что когда-то я буду путешествовать и не задумываться, да, куда мне поехать, ну, куда захочу, туда и поеду, конечно, это было, наверное, невероятно и очень сложно. И, возможно, вам это даже не надо сейчас. Вам достаточно сейчас просто дослушать информацию до конца. Это первое, что вам нужно сделать. Дальше вам нужно, мы так людей проверяем, да, если вы сегодня спать не сможете, то этот бизнес точно для вас. Не отдавайте вот это вот чувство, которое у вас зародится сегодня ночью или после этого вебинара, никому. То есть сидите, изучайте, никому не рассказывайте, погрузитесь вот в эту двухнедельную такую вот информацию, обучение, изучение, да, как это сделала лично я, да, вот, и напитавшись уже вот этой информацией, да, я приняла решение здесь сотрудничать, хотя, конечно, мои же близкие, они же не сидели 2 недели, не изучали это, конечно, они немножко были в шоке, да, вот, поэтому не отдавайте эту мечту никому, разберитесь, узнайте, перепроверьте несколько раз, то есть если не верите, проверяйте, то есть не надо быть, знаете, такими, что сразу поверил, побежал. Нет, все изучите, задайте кучу вопросов и после этого только принимайте решение, с нами быть или нет. Итак, наш замечательный слайд– это наш слоган, это наш девиз из 3 фраз: в круиз дешевле. То есть вы действительно можете поехать в круиз дешевле, если будете сотрудничать с нашим клубом. Точно так же могу привести аналогию с фитнес-центром. Если бы вы просто посещали какие-то тренировки, оплачивали, например, каждую тренировку тренеру, ну, что вы, наверное, и делаете все-таки, да, но когда вы участвуете именно как член, в фитнес-центре, вы покупаете абонемент на годовое участие, то, конечно, это значительно дешевле. Вот за счет как раз членства мы и дадим вам возможность путешествовать гораздо дешевле. Поехать в круиз бесплатно, наверное, вам совсем в это будет трудно вериться, но допустите, что это возможно, и для этого нужно будет немножко поработать. Я не могу сказать, что это для единиц, потому что уже тысячи людей у нас имеют бесплатное членство, так у нас это называется, но поработать придется, друзья мои. Кому-то придется поработать целый час, а кому-то придется поработать целый год. Все будет зависеть от того, какую жизнь прожили вы до этого момента, да, а сколько вы заимели друзей, чему вы научились, умеете ли вы общаться с людьми, умеете ли вы обучаться, что очень важно, да, то есть если человек приходит и он такой говорит, что он все знает, все умеет, и он никого не слушает, то, конечно, это называют, такие люди называются необучаемыми. Эти люди, ну, вряд ли преуспеют, ну, наверное, до тех пор, пока они не поймут, что они что-то неправильно делают, да, когда они уже признают, да, свою вот эту вот ошибку и начнут слушать, вот только тогда у них пойдет дело. Потому что если мы прошли этот путь, то мы точно знаем, на какие грабли не нужно наступать. Поэтому в круиз бесплатно вы точно можете поехать, потому что, как я повторю, уже сделали тысячи людей,
наше бесплатное членство, ну и заработать путешествуя. Это, думаю, мечта каждого. Вот представьте вот эту молодую пару, да, которая стоит, смотрит на прекрасный вид, да, на море. Возможно, там они видят дельфинов, которые плещутся. Такое тоже часто можно увидеть, стоя на корабле. И вот представьте, что в этот момент они зарабатывают деньги. Сложно представить, но это факт. И это делают наши партнеры, именно партнеры. Давайте будем уже приступим к делу. Кто же мы такие? Мы клуб путешествий, который основан на членстве. Я уже, в принципе, это вам озвучила. И именно вот эта система членства нам позволяет колоссальные деньги экономить и приобретать уже круизы с хорошими скидками, по хорошим ценам. Каким образом компания смогла договориться, да, что нам предоставляют по хорошим ценам круизы, мы не будем задавать вот эти вопросы, потому что это все коммерческая тайна. Как вы сами понимаете, у любой компании, но имеет место быть коммерческая тайна. Факт, что мы действительно имеем круизы за наши круизные доллары, это наша круизная валюта. И мы также являемся членами Ассоциации круизных линий, которая постоянно нас проверяет, именно, да, как компанию я имею в виду, и мы полностью соответствуем всем законам и американским, и в других уже странах, да, которые компания страну за страной открывает. Кроме того, наши партнеры могут бронировать около 5000 круизов, находясь уже на нашем сайте, являясь нашими членами. Сама компания работает уже в 180 странах и более. Очень грамотное у нас руководство, имеет огромный опыт, и поэтому можете смело положиться действительно на суперпрофессионалов. Сейчас расскажу о главном человеке, который возглавляет наш шикарный клуб. Это Майкл Хатчинсон. Это человек, который поднимал бизнес Тони Роббинса вместе с Тони Роббинсом с 87 по 94 год. Это известный телеведущий, это автор бестселлеров. Его книги продаются на Амазоне, являются действительно бестселлерами. И вот здесь вы видите также его замечательную команду. Несколько слов не могу не сказать о Франке Кадино, которого мы просто обожаем. Это кубинец, человек, который всю жизнь уже живет в Америке, но тем не менее немножечко даже помнит русский язык, потому что в детстве переехал. Действительно, очень хороший, молодой, приятный человек, и он все время путешествует со своей семьей и с 3 маленькими детьми. Майкл точно так же путешествует со своими родителями, со своими детьми, со своей семьей, потому что они абсолютно открыты. Вот это для меня и было первой гарантией. Да? Когда я вступала в клуб, не было еще ни одного человека, который бы путешествовал именно от клуба. Но когда я увидела нашего президента на Фейсбуке, и в руках он держал своего прям совсем там чуть ли не 3-месячного внука, я поняла, что это действительно человек пойдет до конца, он никогда не сдастся, потому что, собственно говоря, полностью заявил об этом миру, да, и для меня это было самой главной гарантией. Но сейчас у нас действительно есть хорошие гарантии, у нас есть новшество наше, да, которое у нас буквально введено было на прошлой неделе. У нас есть теперь трастовый банк, через который будут проходить все ваши деньги, и это, собственно, гарантирует вам возврат в случае там каких-то непредвиденных ситуаций. Но мы не будем думать о них, потому что 3 года, уже почти 3,5 компании существует, абсолютно легально. В Америке невозможно продержать 3 года там какую-то компанию нелегальную, вот, абсолютно на законных основаниях, и все у нас хорошо, поэтому действительно нас ждет шикарное будущее. Почему? Потому что мы думаем о людях в первую очередь, мы помогаем людям, чтобы они могли жить лучшей жизнью. Я всегда рассказываю этот случай, потому что для меня это просто такая награда в жизни, да, когда я слышу от 2 женщин, которые справили 150 лет, значит, совместно, да, на круизном лайнере. То есть одной было 60, другой было 90. Это наши партнеры, наши члены клуба. И, конечно, когда вот такие вот люди выходят, они действительно подают пример очень многим. То есть если они поверили, если они смогли, то почему не вы, да? И вот такие вот у нас есть показательные, очень интересные примеры. Мы действительно помогаем вам улучшить вашу жизнь, мы поможем вам
наладить ваш бизнес, мы поможем вам построить вашу команду. Ну, при условии, конечно, если вы будете слушать, слышать, изучать, да, и впитывать эту информацию, которой у нас уже очень-очень много, и тогда действительно ваша жизнь может просто измениться, и мы не просто круизный клуб, мы действительно очень много общаемся, встречаемся, мы дружим, мы доверяем друг другу, и мы уже такие братья, наверное, здесь, да. Миссия у компании, ну, я думаю, что вы сами уже догадались и поняли, что, наверное, без миссии ни одна компания не может быть успешной. И мы делаем путешествия доступными и прибыльными, что самое главное. Не только доступными, но еще и прибыльными. То есть вы будете путешествовать, и вы будете приумножать свой капитал. И мы даем вам действительно возможность быть свободными людьми, путешествовать, узнавать мир, быть как можно больше, проводить времени со своей семьей, потому что этот бизнес не предполагает круглосуточное участие в нем, да. Этот бизнес даст вам и свободу, и деньги, и а, путешествия, и отдых, и все что угодно. Мы вознаграждаем владельцев бизнеса за то, что они помогают другим увидеть мир. Но на самом деле, чем больше вы делаете для людей, тем больше вам потом вернется в денежном эквиваленте. Да? То есть это, я думаю, что многие знают. О чем мы дальше поговорим? Дальше мы с вами поговорим, звук прибавить. Нет, Ирочка, не могу, я уже прибавила почти на всю. Наверное, потому что я параллельно была в двух комнатах, ну вот, наверное, сейчас невозможно будет. Итак, почему мы только на круизах фокусируемся? В самом начале этот вопрос очень сильно будоражит умы людей, особенно новеньких. Им так хочется объять все. Они говорят, давайте отели, давайте самолеты, давайте то, давайте все. Но это не нужно нам, потому что мы профессионалы в одной отрасли, и мы не собираемся разбрасываться во все стороны, да, и мы делаем одно дело, но делаем его супер профессионально. И самое главное, что круизы – это мечта многих людей, даже которые, ну, даже боятся мечтать об этом, да, а мы делаем это реальностью. И это тренд, это модно, это сейчас отрасль на подъеме. Зачем нам заниматься тем, что уже занято? Вот, поэтому да, если вы не хотите путешествовать, ездить в круизы, хотите просто зарабатывать у нас деньги, ну, пожалуйста, у нас есть просто партнерский вход, и вы можете не путешествовать, вы можете зарабатывать деньги и путешествовать там, где вы хотите, хоть автотранспортом, да, это абсолютно, ну, как бы ваше желание. Мы предлагаем и путешествовать, и зарабатывать, ну, а тут уже как бы на ваш выбор вы можете или путешествовать, или зарабатывать, или делать и то, и другое вместе. Комфортный отдых, да, очень комфортный, потому что если вы берете, например, путешествие на 14 дней, то я думаю, что это вообще классный такой круиз. Вот мы как раз осенью в таком круизе были. Они, конечно, не дешевые, эти круизы, понятно, что 14 дней вас обслуживают, там, обеспечивают полностью всем, да, всем развлекают и так далее. Но это очень удобно, да, то есть вы смотрите страны, ночью выспались хорошо на свежем воздухе, особенно при открытом балконе, значит, утром встали, позавтракали, и весь день вы гуляете по городу, можете лежать на пляже, можете ходить по магазинам, можете съездить на какие-то экскурсии в близлежащие города и так далее, и так далее. То есть это очень-очень комфортный вид отдыха. Вечером вы садитесь на корабль, вас ждут шикарный ужин, в ресторане, это все включено, то есть завтрак, обед, ужин включен, шведский стол тоже включен, и дальше вас ждут шоу-программы театральные какие-то, да, постановки на 1000 мест, зал будет, да, зрительный, далее дискотеки, мастер-классы, бары, рестораны, ну и все прочие веселительные мероприятия, да, то есть дискотеки у нас некоторые наши партнеры до 3 часов ночи развлекаются, потом утром встать не могут. Вот есть такая небольшая проблема. Вот. Но, тем не менее, да, где еще людям потанцевать, если у людей нет, да,
каких-то регулярных вот таких посещений клубов. Ну, сейчас, я думаю, уже все меньше и меньше людей, только молодежь посещает, а люди семейные, у них уже такой возможности практически и не бывает, да, чтобы где-то потанцевать. Вот там люди отрываются по полной программе до 3 часов ночи. И самое главное, что вы действительно сможете увидеть большую часть мира за короткое время. Достаточно посетить один круиз, да, даже 8 дней, а по Средиземному морю вы увидите 5-6 стран, можете себе представить. Вы увидите несколько городов. Ну, это, думаю, самый такой распространенный у нас круиз для стран СНГ, да, это Средиземное море. Но после того, как люди съездили один раз, второй раз, они уже поглядывают на Азию, а затем уже и на Америку. Вот, поэтому наши партнеры уже были даже на Бермудах, мы были уже в Японии, мы были в Лос-Анджелесе, в Мексике, Майами, Багамы, Карибы, то есть Ямайка, Гаити, то есть ну, уже много где побывали, в Буэнос-Айресе у нас люди были, в Рио-де-Жанейро, то есть у нас уже такие партнеры осваиваются, но сначала все начинают, конечно, с европейского круиза, потому что это недорого, и лететь недорого, если брать страны нашей СНГ. Ну и как бы сам круиз тоже очень доступный, особенно если это осень и весна. Друзья мои, вы даже не поверите, по каким ценам вы можете путешествовать. Поэтому обязательно свяжитесь с тем человеком, кто вам дал эту ссылку. Попросите ссылку на вебинар, попросите реферальную ссылку, зарегистрируйтесь, и вы чуть-чуть приоткроете завесу на те цены, которые у нас есть в нашем кабинете. Ну, а если вы будете нашим партнером, если вы чуть-чуть поработаете, то будете, вас цены вообще интересовать не будут, у вас будет постоянное бесплатное членство, вы будете постоянно бесплатно путешествовать. Итак, что же у нас за система? У нас действительно уникальное предложение, потому что наши члены клуба платят всего $100 в месяц. Согласитесь, что это очень доступная цифра. Ну, я думаю, что для любых, наверное, для жителей любой страны, если взять Россию, Казахстан, там Украину, Беларусь, Узбекистан, я думаю, что $100 семья может отложить себе, если эта семья работает, все у них хорошо, да, на отдых. Ну, если, конечно, у них двое детей, то лучше, конечно, откладывать сразу и мужу, и жене. Вот, поэтому лучше всего, когда два человека в семье хотят накапливать и получать вместо 100-200 круизных долларов, имеет смысл одному человеку стать партнером, а уже как бы своего члена семьи уже зарегистрировать как члена клуба. Вот поэтому тоже задайте этот вопрос тому человеку, кто вас пригласил. Итак, вы оплачиваете $100 на один членский аккаунт и получаете 200 круизных. Как только вы их накопили, вы идете в нашу базу, где 5000 вариантов круизов, и выбирайте себе круиз. Какие у нас есть подводные камни? Да, обычно люди любят задавать такие вопросы. А для меня это не подводные камни, для меня это просчет бизнеса, потому что если бизнес не просчитан, если бизнес обещает то, что не может дать, то это не бизнес, это пирамида, да, лишь бы завлечь людей. Вот чем, собственно говоря, реальный бизнес отличается от пирамиды. Там лишь бы завлечь, а у нас нам обязательно нужно выполнить обязательства. Итак, какие подводные камни? Допустим, вы, значит, положили, скажем, там $500, да, на протяжении 5 месяцев у вас 1000 круизных долларов на счету, да, сами, ну, понимаете, да, что они у вас удвоились. Из этих денег в течение первого года вы можете потратить на круиз 60%, то есть 600 круизных долларов. Хватит вам на круиз или не хватит, ну, зайдете в базу, вы узнаете, я имею в виду на человека. Вот, зайдите, поинтересуйтесь, я не буду вам рассказывать. Допустим, второй год пошел уже, да, то есть вы первый раз съездили, все вам понравилось, вы продолжаете накапливать, и уже пошел второй год, и уже вы можете второй год, компания более вам доверяет, уже тратить 70%. На третий год 80%, на четвертый 90%, на пятый год 100%, но наши партнеры, они не ждут по 5 лет, они приходят, становятся не просто членами, но еще и партнерами, они начинают приглашать людей в клуб вот на такие презентации. Вот, ну вот и так, тут уже дело не в микрофоне, тут дело в том, что я была в другой конференц-комнате у Майкла, и, скорее всего, как бы звук вот
Это самое, да, надо было, может, перезагрузить компьютер после. Но ничего, я думаю, запись будет, и вы все послушаете, услышите. Это как бы первый такой подводный камень. Второй подводный камень, что круиз у нас вы можете заказать не раньше, чем за 3 месяца. То есть, например, вы накопили ваши круизные доллары, скажем, у вас уже 1000 круизных долларов, вы $600 уже можете потратить, вы их используете. Если вам нужно будет доплатить, вы доплатите, если не нужно, значит, не нужно, если вам хватит, да, и приобретаете круиз, например, там, я не знаю, на июль месяц, к примеру. То есть 3 месяца должно пройти вот от момента покупки до момента отправления. Все эти 3 месяца вы должны быть активным членом клуба, то есть вы обязаны проплачивать по $100, иначе компания не посадит вас на корабль. То есть это тоже такая финансовая подушка. Кто-то начинает считать и сравнивать, допустим, стоимость круиза и сколько он у нас заплатит в клубе. Да, друзья, если вы пришли сюда на один круиз, я думаю, что вы, наверное, не по адресу. Вам нужно будет просто пойти в турагентство, приобрести круиз какой-нибудь, съездить, попробовать, понравится, не понравится, и потом уже осознанно прийти к нам, не просчитывая стоимость одного круиза, будет это вам выгодно или невыгодно. Вы будете понимать, что даже если вы просто член клуба, все равно на 5-й год у вас будет скидка, ну, сами понимаете, какая, да, то есть если вы 100 платили, 200 получаете, то я думаю, что вы посчитаете. Вот такие вот подводные камни. Ну и теперь хотела бы все-таки узнать, остались люди, которые хотят бесплатно путешествовать? Поставьте десяточки. Интересно вам бесплатно путешествовать или не интересно? Ну, я сделаю запись, выложу, если плохо слышно было меня, переслушайте. А, Я думаю, что остались, отлично. Дело в том, что я думаю, что это настолько такой двигатель нашего бизнеса, потому что каждый человек, который сюда приходит, первой целью он ставит именно бесплатное путешествие, потому что ну, кто бы отказался от такого подарка, причем регулярного, постоянного, то есть каждый месяц вы будете получать по 200 круизных долларов совершенно бесплатно. Что же вам нужно для этого сделать? Вам нужно будет пригласить всего 5 человек в клуб. Если вы пригласите на наши презентации, ну, давайте прям самый минимум возьмем, 20 человек, то 5 точно с нами останутся. Но если у вас, допустим, люди как бы далеки даже от отдыха, ну, хорошо, но пригласите 50 человек, все равно 5 останутся. Просто статистика, она неумолимая вещь, она все равно сработает. Поэтому ваша задача в чем заключается, если вы хотите бесплатно путешествовать? Стать партнером и научиться приглашать людей именно на презентации, потому что здесь люди, которые проводят презентации, были много раз в круизах, у них степень уверенности в бизнесе, в продукте совершенно другая, чем у новичка. Поэтому не пытайтесь что-то рассказать самостоятельно, приглашайте людей, пусть они послушают именно вот как бы, да, профессионалов. Ну и как насчет того, чтобы зарабатывать еще деньги у нас? Я думаю, что вы тоже поставите десяточку, да? Итак, какова же причина быть партнером? Ну, первое, конечно, это бесплатное членство. Иметь это, путешествовать постоянно по миру. У вас будет 2400 круизных долларов в год. Это, ну, можно хорошую купить каюту один раз в год на двоих, например, да, такая средняя цена. Можно подешевле купить, можно подороже. Вот. Но это уже будет зависеть от ваших желаний. Представьте, то есть каждый год вы можете вот так шикарно путешествовать на двоих. Но если вы, например, захотите чаще путешествовать, то можете более бюджетную, например, каюту взять, она будет гораздо дешевле. А если вы купите ее заранее, друзья мои, да, там за полгода, за 6 месяцев, ну, за полгода или за 9 месяцев, за год, то, поверьте, цена будет, ну, еще в 2 раза дешевле. Поэтому все круизеры, которые постоянно путешествуют на круизных лайнерах, они все за год уже знают, куда они пойдут в следующий раз. Вот сколько бы мы ни сидели за столиками с иностранными там круизерами, да, они все уже купили, то есть находясь здесь в круизе, они уже все купили себе следующий круиз, потому что они знают, насколько дешево можно купить, если вы приобретаете заранее. Вот, поэтому
настраивайтесь именно, если вы хотите постоянно путешествовать, настраивайтесь на постоянное членство, и тогда у вас всегда будут деньги на круизном счету, тогда вы всегда сможете приобрести тот круиз и по такой хорошей цене, который вам интересен, да. Дальше, если вы 3 месяца, всего-навсего 3 месяца, подтвердите ваше бесплатное членство, то есть у вас будет именно эти 5 человек оплачивать, да, которых вы пригласили. Для этого нужно грамотно их пригласить, а не просто так, чтобы они у вас один раз зашли и потом куда-то пропали. Вы должны все им рассказать, да, все подводные камни и так далее. Вот, и так 5 человек у вас копят на круиз, а вы становитесь бесплатным членом клуба. И через 3 месяца компания вам 100% круизного счета откроет. Представляете? То есть у вас не будет 60 там, или 70, 100% вы можете потратить на круиз. Это вот фантастика, потому что компания доверяет вам уже. Вы же уже сделали какую-то работу. Вот, поэтому, конечно, самое интересное предложение – это сразу стать и членом, и партнером. Итак, как же наши партнеры зарабатывают? Они зарабатывают и моментально, и пассивный доход имеют, и лидерский бонус. Моментальный доход – это когда вы действительно моментально начинаете зарабатывать деньги. Единственное, новичок 2 недели не может их как это сказать, вывести, да, потому что сам новичок имеет право в течение 2 недель передумать и уйти из компании. Мы говорим об этом совершенно открыто, мы никого не держим, потому что мы знаем, что наше предложение – это просто бриллиант. И если вы что-то недопоняли, если это не для вас, конечно, лучше уйти и уйти вовремя, да. Поэтому 2 недели компания удерживает заработанные вами деньги. Ну, а через 2 недели уже вы можете действительно за приглашение партнеров, членов клуба получать уже деньги моментально. Пассивный доход – это то, что радует, я думаю, всех наших партнеров, кто имеет этот пассивный доход. Как только в вашей структуре партнер оплачивает $100, вы будете получать пассивный доход. Уровней у нас очень много, но все зависит, конечно, от лидерского статуса. И лидерский статус – это то, что дает вам зарплату уже от компании от $300 и выше. Все это узнаете у тех людей, кто вас пригласил, они вам расскажут всю нашу линеечку, все наши карьерные ступеньки, они расскажут наши результаты, так что все это вы можете узнать даже просто на YouTube. Итак, 3 варианта входа у нас с вами, то есть, ну, первое, это, конечно, когда вы заходите членом и партнером, потому что здесь у вас все преимущества, все привилегии, вы будете путешествовать, и отдыхать, и зарабатывать, и все вместе, да. А далее, как я уже говорила, если не хотите, если у вас какая-то аллергия на море, на качку или еще на что-то, вы можете просто прийти к нам в качестве партнера и просто начать зарабатывать деньги, отдыхать там, где вы хотите. Вас никто не заставит ездить в круизы. Ну и если вы не хотите никого приглашать в клуб, если вы хотите путешествовать в одиночку, в одноместной каюте, такие тоже есть каюты на некоторых кораблях, то можете просто стать членом клуба. Или, допустим, вы действительно не можете больше, чем $100 платить, тогда вам просто на всю семью придется подольше покопить. Может быть, там в течение года, например, да. Но, тем не менее, эта сумма абсолютно доступная для любой семьи. Вот такие вот у нас варианты входа. Ну, я призываю действовать сейчас. Это первое, что вам нужно сделать, это получить ссылку от того человека, кто пригласил, и пройти бесплатную регистрацию. Она вас ни к чему не обязывает, она не фиксирует дату вашего прихода. То есть это просто вот, ну, ознакомление с сайтом, познакомиться с сайтом и дальше уже принять решение, изучив все абсолютно, да, узнав всю информацию, проанализировав все, нам не надо спешных таких вот ваших решений, каких-то необдуманных, да, и уже вступить в клуб как член-партнер за $295. То есть $100 это членство, которое у вас тут же превратится как бы ваши $100 в 200 круизных, и 195 это первый год оплата партнерства за год. То есть целый год за $195, это $15 в месяц, вы можете иметь вот такой шикарный бизнес. Но я не знаю, мне кажется, грех не попробовать. Я считаю, попробовать точно надо. Ну, дальше ваша задача будет номер 1, да, это пригласить в наш клуб 5 человек, получить долгожданное бесплатное членство, ну и дальше построить команду и зарабатывать, конечно, именно от этой работы.
Вот, спасибо большое. Да, запись я сделаю, буквально выложу через несколько минут, она будет уже готова. Вот, так что спасибо всем огромное. А, Прошу прощения, если плохо слышно. Ну вот, иногда бывают такие моменты. Ага, хорошо.